Привет, дружок! Давай с тобой поиграем. Меня зовут Катя, а сегодня вместе с тобой хочет поиграть моя знакомая. Это кто? Конечно, правильно, это сова. Всем большой-большой привет! Меня зовут Луня. Я сова. Да, сову зовут Луня. Приятно познакомиться. А как тебя зовут? Какое красивое имя, правда, Луня? Да-да, мне очень нравится. Луня, давай с тобой позовем наших гостей, хорошо? Ты готов? Отлично! Это кто? Это Зайка! Привет, Зайка! Поздороваемся с Зайкой. Привет, Зайка! Это кто? Это лиса! Поздороваемся с лисой. Привет, лиса! Это кто? Это волк. Поздороваемся с волком, Луня. Привет, волк. Отлично! Это кто? Это Мишка. Поздороваемся с Мишкой. Привет, Мишка. Это кто? Ежик. Поздороваемся с ежиком. Привет, ежик. Это кто? Белка. Поздороваемся с белкой. Привет, белка. Ура! Ой, сколько животных ты, Луня, с собой привела. Это все твои друзья? Да, Катя, ты все верно сказала. Это мои друзья. А теперь отгадайте, ребята, где мы все вместе живем? Давай-ка вместе подумаем, где могут жить все эти животные и наша знакомая сова Луня. В квартире? Нет. На ферме? Да, конечно, нет. В лесу? Да. Эти животные живут в лесу. Конечно, Луня. А называются они лесные животные. А в честь знакомства наши веселые зверята и, конечно, Луня хотят показать тебе гимнастику. А мы с тобой вместе ее повторим. Ты готов? Конечно, готов. Я в тебе не сомневалась. Тогда смотри внимательно на меня и повторяй, как я. Кто первый начнет? Мишка, ты самый большой. Начнешь первый? Конечно. Упражнение окошко. Просто открывай и закрывай рот так, как Катя. Широко раскрывай, как окошко. А теперь выходит Зайка и показывает свое упражнение. Растягивай свои губки в улыбку и держи улыбочку, как Катя. Еще раз. Молодец. Как здорово, ты умница. Кого позовем следующего? И это будет ежик. Ежик, показывай свое задание. Тяни свои губки вперед, как будто хочешь поцеловать мамочку. Еще раз попробуем. Вот так, тяни, тяни, тяни. Молодец. А следующий у нас прискакала белочка. А теперь соединим вместе улыбку и трубочку. Будем улыбаться, а затем тянуть губки вперед, как Катя.
Вот так умница! Ой, как здорово у тебя получается, молодец. Продолжай так же. А у нас тут пришла лисица-краса. Лисичка, покажи свое упражнение. Делаем из языка лопатку. Положи на нижнюю губу широкий язык и держи его там. Язычок отдыхает, ничего не делает, просто лежит. Вот так. Вон, волк идет. Открывай ротик и двигай кончиком языка вправо-влево, вправо-влево. Посмотри, кто еще пришел. Это же лось. Лось, а ты чего опаздываешь? Давай сначала поздороваемся с лосем. Привет, лось! Ты подготовил для нас свое задание? Надувай свои щечки, как шарики, и держи так. А теперь еще раз надуем. Вот, молодец! Луня, а ты что-нибудь покажешь нашим друзьям? Да, конечно покажу. Смотрите мое любимое упражнение. Убери кончик языка за нижние зубки и выгни свой язычок в горочку. Вот так. Какая горочка получилась! Здорово, зверята! Мы все ваши задания сделали! Ну а ты, дружок, был таким молодцом и все делал очень хорошо и правильно. Продолжаем. А что же нам зверята приготовили? А наши зверята захотели с тобой поиграть в прятки. Ты будешь с ними играть в прятки? Смотри внимательно. Это зайка, мишка и волк. А теперь закрываем глазки. Закрываем. И сейчас кто-то из зверяток спрячется. Закрывай глазки, как я. Открывай. Кто спрятался? Правильно, зайки нет. Ой, как здорово, ты молодец. Луня, зови следующих зверят. А у нас захотели поиграть белка, лиса и лось. Ты запомнил? А теперь все закрываем глазки. Закрываем, Лунь, ты тоже закрывай глазки. И сейчас кто-то из них спрячется. Открываем глазки. Кого не хватает? Кого не хватает? Да, и это спряталась белка. Как здорово! А у нас ежик еще в прятки не играл. Ежик, выбери, с кем ты будешь сейчас играть в прятки. А ежик поиграет в прятки с белкой, с зайкой и Луней. Посмотри внимательно и запомни их. Запомнил? Тогда закрываем глазки. Кого не хватает? Правильно, нету совы Луни. Луня, выходи. Вот она где. Поиграли? А теперь пора потанцевать. Вставай скорее. Повторяй за мной физминутку про лесных животных. Встанем, надо отдохнуть, наши пальчики встряхнуть. Поднимайте ручки вверх, шевелите пальчики. Так шевелят ушками серенькие зайчики. Крадемся тихо на носочках. Так лисы бродят по лесочку. Волк озирается кругом. И мы головки повернем. Теперь садимся тише, тише. Притихнем, словно в норках мыши. Ходил медведь по лесу, топтался и рычал. Хотел он очень меда, но как достать, не знал. Ух ты, ты так здорово танцевал! А Луня еще кое-что для тебя приготовила. Луня, покажешь? Ой, Луня, а что это ты нам принесла? А я принесла пластилин. Давай сюда.
А для чего нам пластилин? Мой дружок Зайка захотел слепить из пластилина яблоко и морковку, но у него ничего не получается. А, вот оно что! Поможем Зайке! Слепим ему яблоко и морковку! Конечно, слепим! Луня, а ты пока садись на веточку да отдыхай и смотри, как мы будем лепить яблоко и морковку. Дружок, скажи, пожалуйста, какой цвет нам нужен, чтобы слепить яблоко? Верно, красный. А какой цвет нужен, чтобы слепить морковку? Верно, оранжевый. Сначала мы приступим к яблочку. Для этого возьми красный пластилин и разминай пальчиками. А если не получается, то зови скорее маму. Готово? Вот такой вот у нас кусочек пластилина получился. А сейчас мы будем катать яблочко. Положи кусочек пластилина на ладошку, сверху ладошкой второй прикрывай и будем с тобой вместе катать. А твоя мама пусть тебе помогает. Катаем, катаем. Ой, какой пластилин получается! Мы ладошкой повернули и теперь вот так вот катаем. Вау, получается! Оп, посмотри, какое яблоко получилось! Как ты думаешь, Зайке понравится? Конечно, понравится! А теперь мы будем лепить морковку. Нам опять понадобится помощь мамы, которая нам поможет размягчить пластилин. Зови маму и скорее. Поработайте вместе пальчиками. Комок лепись, и становись ты мягеньким. Ой, получилось! Мягкий пластилин стал! Отлично! Посмотри, какой комок! Из этого комочка мы будем делать морковку. Сейчас кладем на ладошку пластилин, сверху второй ладошкой закрываем и катаем колбаску вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Мама помогает. Вверх-вниз, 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 вверх-вниз. Колбаска получилась? Вот такая колбаска получилась. А сейчас мы ее на краешке отщипаем и сделаем тоненькой. Вот такая морковка. А покажи мне свою морковку. Вау, ты такой молодец! А теперь покажем наше яблоко и морковку Зайке. Зайка, иди сюда! А вот и Зайка пришел. Зайка, посмотри на морковки и яблочки наших друзей. Тебе нравится? Ой, мы так рады, мы правда старались. Ты молодец, умница, помог Зайке. А Зайка так обрадовался, что даже захотел спеть песенку. А мы споем вместе с ним. А песенка простая, спой нам ее, Заинька. Слушай внимательно, сначала будет Зайка петь тихо, а потом громче и громче. А мы можем вместе спеть? Готов? Начали? Вау! Давай еще раз. Умница! И последний раз все вместе.
Ух ты! У тебя такой красивый голос! Вау! Мне очень нравится твой голосок! А чтобы голосок стал еще лучше, нужно делать одни волшебные упражнения. Мы с тобой сейчас научимся красиво, хорошо и долго дуть. Но для этого задания нужно нарвать много-много бумажек. Возьми скорее салфетку и нарви. Много бумажек. Целую гору. Много получилось? У меня вот сколько, а у тебя? Покажи. А теперь возьми несколько кусочков на ладошку. Делаем вдох носиком, а дуем ртом. Ротик закрывается. Вау, здорово! Давай еще раз. Закрыли ротик и набираем воздух носиком. Вау, еще! Ура! Давай еще! Как здорово! А теперь возьми все свои кусочки и сдуй их все с ладошки. Получилось? Ура! Вот теперь наш голосок станет еще лучше, и мы можем петь разные песенки со зверятами. Ой, Луня, посмотри, а кто это тут к нам пришел? Ты знаешь, кто это? Да, знаю. Это же детки лесных животных. И правда, это же детки наших лесных животных. Но дело в том, что они не могут разобраться, где чья мама. Они же маленькие. Луня, надо нам им помочь. Поможем деткам найти маму? Конечно, ты же умница. Это зайчонок. Привет, зайчонок. Кто твоя мама? Ты узнал его маму? Твоя мама зайка. Иди к маме. Это бельчонок. Бельчонок, привет. Кто твоя мама? Ты узнал? Кто его мама? Правильно, мама белка. Иди к маме. Это волчонок. Волчонок, кто твоя мама? Кто мама волчонка? Правильно, мама волчонка волчица. Иди к маме. Это лисенок. Лисенок, кто твоя мама? Кто его мама? Верно, мама лиса. Иди к маме. Это медвежонок. Привет, кто твоя мама? Кто его мама? Правильно, мама медведица. Иди к маме. Это ежонок. Кто твоя мама? Кто его мама? Верно, мама ежиха. Иди к маме. Это лосенок. Привет. Кто твоя мама? Кто его мама? Верно, мама лосиха. Иди к маме. Луня, ты посмотри, наш дружок совсем справился и нашел для каждой детки свою маму. Ты молодец!
Спасибо тебе. Мы сегодня отлично поиграли. А теперь пора прощаться со зверятами. Зайка, пока! Лиса, пока! Волк, пока! Ёжик, пока! Мишка, пока! Белка, пока! Лось, пока! Луня, пока! А мы с тобой обязательно увидимся в следующий раз. Пока, дружок! Пока!